Всем привет! Вот такая вот у нас с утра погодка. Дождь все утро идет. Малышка, видите, на батарее. Мы батарею уже включили. Окно только-только открыли, чтобы проветрить. Вот и коты и воздухом дышат, но в то же время пытаются греться. Приехала Настя ночью, но она ночевала у себя на своей квартире. И скоро, я думаю, приедет к нам. Костя сделал запеканочку с утра, и уже ее достаточно много съели. Потому что она очень-очень вкусная, такая легкая, воздушная. Я сейчас делаю свои утренние упражнения. Не знаю, как я выгляжу, я только встала, поэтому извините за мой вид. Делаю их сама, потому что отменился сегодня массаж. Причем это было так классно. То есть я просыпаюсь и думаю, боже, как сегодня не хочется идти. На улице дождь. Я такая разбитая, мы вчера весь день ездили до самой ночи. Хочется отдохнуть. И я, в общем, понимаю, что ехать надо. И Костя кричит, давай, Лена, давай, надо ехать. Встаю, включаю телефон, а у меня 10 пропущенных от массажиста. Я ему перезваниваю, и он спрашивает, Леночка, могли бы мы на понедельник перенести, и так, вот так неудобно перед вами, но так получается. Я говорю, боже, какое счастье. Говорю, бывают в жизни чудеса. Я говорю, так устала, мне так сегодня неохота ехать, я так хочу еще поспать. В итоге я так и не уснула, но все равно, знаете, когда вот такое какое-то состояние, и возможность все-таки не ехать, это было очень круто. Но упражнения все равно делать надо. Слушай, я вот это первое сделала, я забыла, какое второе. Во время упражнений лялякать можно? Не, так разве только... дыхание ровное не важно? Я ж только первое начала делать. Сейчас не буду лялякать, буду делать. Наверное, придется все-таки видео свое включать, потому что забыла, какое второе идет. Я помню, что дальше идет за лопатки, но каким хватом брать, я тоже не очень помню. Там же он везде говорил то маленьким хватом, узким, то широким. Сейчас быстро только планы на сегодня еще расскажу вам. Сейчас вот я позанимаюсь, мы поедем Алиску доктору покажем. Она, кстати, до сих пор дрыхнет, но нам уже надо ее поднимать, поэтому я разговариваю нормально, громко. А она хоть бы хны, хоть бы зашевелилась. Вот, в общем, поедем ее показывать еще раз педиатру, кашель ее, который никак не пройдет. После него мы поедем тете Дине продукты закупим, завезем. И для голубей купим. Она просила очень, она кормит голубей всех там в округе. Потом я с Настей к невропатологу схожу, уже ее записала тоже на сегодня. И вечером, не знаю, если будут силы и желания, может еще проедем по магазинам, что-нибудь купим. В общем, день опять будет насыщенный, опять много поездок, так что смотрите, будет интересно. Кстати, насчет стиральной машины, она меня так задолбала. Вот я даже другого слова не могу подобрать. Я сейчас сутками стираю, потому что вы же видели, сколько одежды мы навезли из моря, короче, с собой. Вот это все надо перестирать, аккуратненько сложить. И, короче, эта машина гремит и гремит, именно на отжиме. Вот когда полоскает, там стирает нормально. Когда отжим начинает барабан крутиться, такой рев стоит. Я уже не выдерживаю. И, короче, Костя взял, заснял этот рев на видео. Он посмотрел все, что вы нам писали в комментариях, не прикручены ли сзади там, не остался ли какой-то там винт. Нет, не остался. Стоит ли она неровно? Нет, она стоит ровно. Короче, вообще непонятно, что она ревет. Он заснял этот рев, послал мастеру по стиралкам. И мастер, нам пишет, это надо менять подшипники. Спросил модель машины и говорит, надо ее на несколько дней забирать, это будет стоить 1800 гривен, там какие-то в ней надо менять подшипники. Вообще здорово. У меня гора стирки, а мы теперь стиралку будем на несколько дней отдавать. Ну, зато не будет потом реветь. Я тогда пока буду то, что руками надо стирать, перестираю. Ага, все-таки следующее упражнение вот это. Хорошо, что записала упражнение, да? Хоть можно повторить, если что-то забыл. Но мы еще добавили с ним упражнений, то есть придется перезаписывать еще. И сейчас неохота их делать, если честно, вообще неохота, такая разбитая. Нет, я тебя буду заставлять. Я понимаю, каждый надо. день. Да, он вообще говорил 2 раза в день. 2 раза. Ну, значит, еще и вечером будем делать. О, я там прям худенькой кажусь, не знаю. Посмотри вот на этом моменте. Ну да, если камера не вытягивает. Вот это, кстати, хорошо тянет упражнение. У меня что-то похрустывает. А ты нижней рукой подталкиваешь верхнюю палкой, да? Слушай, неудобно, вот это очень впивается в руку. Обточу. Угу. Прям больно впивается. Пружинка между лопатками. Будешь со мной делать? Не знаю. Да
всем полезно, каждому человеку. Едем к доктору, капает дождик. Посмотрите, как быстро деревья становятся желто-оранжевыми. Кстати, ты заметил, Костя, справа-то все зеленые? Причем по всей дороге. Получается, Это каштаны, каштаны, да, лучше каштаны каштаны, раньше. Осень, солнышко. Лисюшка сегодня без настроения. У тучек капают слезки, и у тебя, говорю, вместе с ними заодно. Она говорит, да. Плачет заодно с дождиком. Я как-то на ходу пытаюсь накраситься. Второй рукой еще и видео вам снять. Не очень это удобно делать на ходу. Слышите, как Алиса кашляет. До сих пор. Блин, как это сложно на ходу делать, ну реально. Но нет времени делать это не на ходу сейчас. Такая унылая погода, а у меня настроение прекрасное. Мы сейчас после врача поедем опять делать добрые дела. Тете Дине продукты покупать. И, знаете, в такую серую погоду можно было бы сидеть дома и тоскливо смотреть в окно. А можно вот так вот поехать и кому-то помочь. И это здорово. Вообще что-то я туплю. В наше время зачем красить губы? Все равно все это останется на маске. Все равно уже не спрятано за маской, а мы пойдем к врачу. В масках. Ну, снимают же сейчас на себе без маски. А, ну разве что для съемок. Ну что такое? Ну хватит уже ныть, малыш. Масенький, все хорошо. Сейчас мы с тобой по лужкам пойдем погуляем. А там что? Что там? Есть большая лужа. Есть большая лужа, мы найдем с тобой обязательно. Мы же надели резиновые сапожки. Да, Масечка? Послушает доктора и идем по лужам. Ну, особо больших луж сегодня, конечно, нет, но я думаю, найдем с лисенком. А, вон там, где мы раньше ходили, там есть. Может, она себя сегодня неважно чувствует, что такая расстроенная. Лисюшка, я лужу нашла уже. А ну покашляй в сторону пьёрты. Покашляй. Покажи. Хороший кашель. Вологий. Сильніше. Сильно покашляй, давай. Сильно. Покашляй сильно. О, та викашляй його. Ти просто його не можеш викашляти. І все. Ну да, она как-то начинает и не Ти заканчивает. просто не можеш його викашляти і все. Боїшся далі покашляти. Ну, мокротині його треба викашляти, тому що застоїться, буде заповнено. Угу. Дыши в сторону, дыши. Умница. В сторонку. В сторонку, не балуйся, хорошо дыши. Глубоко. Отлично. Нет, так нормально, 4 дня температуры уже нет. Угу. А вот этот кашель никак. Кашель мучить, да? Дихай закрий. Я хотела узнать, давать ли дальше аскорил. Алисочка, Все чудово. не балуйся. Все хорошо? Все чудово. Опускай кофточку. Дихання жорстке. Да, опускай. Опускай. Покажи мені язик. Давай. Сильно. А. Горлышко покажи. Хороше вже. Угу. І треба до мокротині та збавитися просто і все, до кашлю. Идем, лисеночек. Все хорошо. Ну, когда мы пойдем. Все, уже хорошее настроение у Алисы, уже бежит по лужам ходить. Сейчас давай папа зонтик нам даст, как бы папе маякнуть. Папа! Стой, стой, не иди под дождик без зонтика. Что там уже нету дождика, он уже вроде и не капает, смотри. Уже и закончился. Крыши капали. Представляешь, нас теперь бесплатно принимают. Мы декларацию заключили. Теперь за нас платит держава, когда мы приходим к доктору. Надо на нас заключать. А? Надо на нас заключать. А, да, нам тоже надо. Ну да, да, да. С ответом на этот вопрос. Да. Вон, лисенок, есть более-менее большая лужа впереди. Вот Алиса еще любит тоже постоять под таким этим дождиком, капающим с крыши. В общем, нам прописали ингаляции на этот раз с лазолваном. Да, вот тебе и лужа.
Не-не, я здесь, я смотрю, чтобы машины не ехали сюда. О, машина едет, Алис, отходим. Молодец. Стой. Смотрите, я Не, Алис, она не едет, она просто припарковалась. Пошли обратно. Ну, здесь, в принципе, не ездят машины, но вроде как же проездной путь есть. Только главное не прыгать, хорошо? Походить по лужкам и поедем. И поедем тете Дине покушать, купим еду, хорошо? Бабушке старенькой поможем, поедем? У нее кушать нечего, да? А мы ей купим и привезем. Потому что она старенькая, ей тяжело в магазин ходить. Да не бойся, я смотрю, чтобы не ехали, гуляй. Если будут ехать, я тебе скажу. так быстро бегаю от машины, когда они парковаются. Парковаются. Ой, дождик усиливается. Может, пойдем, а то мама без зонтика. Пойдем в машинку? Мы еще где-то лужи найдем, хорошо? Моя лапочка. Пошла, чтобы я не замерзла и не намокла.